Поэтому, поскольку все уже имели какой-то опыт работы в общественных организациях, решили попробовать снова, тем более условия обострились, нам показалось, что, что ситуация требует наших каких-то действий. И начали в этом направлении наворачивать. Организация может дать, не знаю, показать, каким образом там, надо действовать, каким образом относиться к миру, показать, что такое активная позиция, и каким образом молодой человек, начиная жить активно, превращается из объекта обстоятельств в субъект, в активное действующее лицо, начинает менять обстоятельства, показать, что чем больше людей включается в этот процесс, тем он эффективнее, быстрее. Постоянного актива около человек 15-20, а в целом около 40-50 людей. Вот. Ну, по поводу там, форм активности, которые которым мы занимаемся, можно сказать, что довольно широкий спектр охватываем. Это как от культурных мероприятий, от кинопоказов, от презентаций книг, журналов, от поэтических вечеров и так далее, до обучающих программ, до тренингов, семинаров, лекций, работ с серьезными источниками, там, с классиками социологии, политической экономии, философии. В основном берем марксистскую методологию и марксистский принцип познания изменений мира. Э, во многом потому, что он не ставит задачу просто описать мир. Он ставит вопрос о том, каким образом его менять. Мы скорее ближе к, к досоветскому марксизму и к европейскому марксизму XX века. Калину Бадью, Гидебуру. Э, у и вокалу Эри Полину На самом деле в организации ну, довольно много верующих людей. Мы не ставим вопрос принципиальный, Нет, там, не верь, там, выбрось Библию. Это вопрос свободы совести. Мы, мы с -с соблюдаем основные права человека. Что, что если люди желают, чтобы выбросить что-то изменилось, то им надо непосредственно самим включаться к этому процессу изменения. Ну и другого пути, собственно, нету. Ну, да, Kids. Єдина Хмельницька громадська організація, яка дійсно має таку певну багатолекторність. Тут то, е, люди намагаються впливати на суспільство зразу з деяких е, декількох е, е, сферах. Це сфера просвітниця, це сфера політики, сфера е, общої загальної громадської думки. Що діяльність дітей кризи якраз вона зовні, її видно у всьому. Вона висвітлюється і фотоматеріалами, і відеоматеріалами, і проблеми обговорюються всі разом, а не просто як маріонетки прийшли, сказали, от така то зовнішня в проблема і Я давайте ми будемо робити те й те. Те, що всі свідомі людьми і активними учасниками у тому, які дії будуть виконуватися. Ну, дети грезится, как бы это организация, которая за те проблемы, которые как бы, касаются человека, которые касаются меня в первую очередь. Я понимаю, что я человек, я понимаю, что это меня касается. Как бы, в тот момент, когда ущемляют права мои, я буду бастовать, я буду э, кричать, я буду делать митинги, я буду делать все, чтобы отменили данные там законопроект.